Следственный комитет завершил расследование уголовного дела о крушении Boeing 737 в Казани в 2013 году. В результате авиакатастрофы погибли 50 человек, в том числе все члены экипажа. В трагедии привели ошибочные действия командира воздушного судна Рустема Салихова и второго пилота Виктора Гуцула. По данным следствия, Салихов не имел достаточных навыков пилотирования и был допущен к осуществлению пассажирских перевозок на основании фальсифицированных документов, говорится в сообщении СКР. Как выяснилось в ходе расследования, заместитель генерального директора Валентин Портнов в 2009 году направил документ в отношении Салихова, содержащий недостоверные сведения, в Татарское межрегиональное управление Росавиации. Глава Татарского межрегионального территориального управления воздушного транспорта Росавиации Шавкат Умаров не проверил подлинность свидетельства пилота Салихова. В результате Салихов, не имея базовых знаний, навыков и опыта пилота, стал осуществлять пассажирские авиаперевозки в качестве пилота воздушного судна, отмечается в сообщении СКР. А что вы думаете по этому поводу? Обязательно напишите свой комментарий. Мне будет очень интересно его узнать. А также, если вам понравилось видео, оцените его.